Я говорю, авиакомпания Айва в авиа приглашает на работу стюардессу с, с хорошими. данным. Прикуси язык, я тут при чем? А вот когда любимому мужу кушать будет нечего, будешь тут при чем? Прикуси язык. Ну, ну, ну все, не надо, ну все, хватит, хватит, все. ты без пяти минут стюардесса, не кто тут уметь? Давай, готовь салон. Какой салон? Зови пассажиров. Угу. Все, приходится делать самому. Дети! Дети! Идите сюда и зовите с собой бабушку и дедушку. Вау! Вау! Поможем ей! Рассаживаемся! Рассаживай. Мама, да мы вообще не полетим! Ай, тихо, мамаша, тихо! В салоне имеется телевизор. Сериал по снег бежит. Папа, папа, да что? Я хочу возле иллюминатора. Где здесь иллюминатор? А все вопросы к стюардессе. Тутся, тутся, сколько осталось до сериала? Конфетку! желаете? Тянучка! Давай. Пап, я хочу! Лариса, Давай, я! Да, а меня в самолете укачивает на пол. Давай. Пап, дай пакет. А у нашей стюардессы в наличии свежие пакеты. Тебе не кажется, что я делаю за тебя твою работу? Пассажиры. Экипаж корабля приветствует вас. Да. После взлета с самолета можно будет воспользоваться туалетом для вашего удобства. Надо сидят в тишине настоящий кинотеатр. Вообще-то это самолет. Да, а меня в самолетах укачивает. Но пока тебя не укачала, нам повесила на с ним пакет. моих пакетов. Пакет! ничего не понимаю! Только попробуйте сказать, что мы еще не взлетели! Успокойтесь, все хорошо! Мы уже летим! Летим, летим! Включайте телевизор! А куда летим? А, шутки вас Я уже ничего не понимаю! Включайте телевизор! И откройте туалет! 笑。 Все, <laughs> <laughs> Смотренний грецов не, не горят, только лимонад. もうそっか。 Анастасия Виктория, мать Анастасии Викторовича, лаптюр Александр, папа, отец семейства, пошукувачка работы, тесенка Настя, баба Вера и кокетинский Александр. Варіантів цієї мініатюри цю мініатюру грають так, що ну, переважно, що її треба розуміти. І ми, я, так на скітку дала чи собі пограються. Ну і догралися. Я вам хочу сказати, що одне із найкращих луконань із тих, які були тут в студії. Тож я із великою радістю, скажімо так, і із задоволенням і ще раз представляю вам акторів, які сьогодні перед нами виступали. Вам тепер ваш вікенд стається більш стався більш веселим радісним, тому що сьогодні для вас ем, ну можна не на честь дня уже, але ми можемо так приурочитися до дня вперед. Виступали Кабішинський Олександр.